Розпочинаємось атаки, яку здійснила Російська Федерація. Зокрема, центром було саме місто Київ, і внаслідок цього удару по Києву загинуло восьмеро людей. Серед них дитина це шестирічний хлопчик. Відомо про 124 людини постраждалих. Її досі продовжується розбір завалів. Відомо, що ракета було в попадання у під'їзд багатоповерхівки. Відомо, що одну людину вдалося врятувати це чоловік, так його врятували наші рятівники, за що їм безмежна вдячність. Вони робичу, ось ця атака. Скажіть, будь ласка, ну тобто, як ми може, маємо за неї тепер відповісти, на ваш погляд? Ну, якщо б воєнна власть у нас була б сім років в цих, цих артистів, то сейчас бы уже Москва собирала головешки от Кремля. Почему бы же после такого удара по Киеву пошли бы, сколько, вот, сколько было бы баллистических ракет, все бы они ушли на Москву, на Кремль. И такой зеркальный удар не дал бы возможности дальше россиянам даже думать, просто смотреть в нашу сторону. Но это было бы раньше. Самого удара уже и по Киеву не было. А так как наша власть в сопли зеленые живет седьмой год и сказки рассказывает, сейчас вот уже Шмыгаль начал сказку рассказывать, что Украина уже близко к производству баллистических ракет. Да Украина их производила полсотни лет, эти баллистические ракеты. Начиная с Сатаны, СС-18, межконтинентальной баллистической ракеты с дальностями больше 11 тысяч километров. Могли бы достать до Пхеньяна и Пекина. А вот такие шмыгали, которые сначала премьер-министром ничего не делали, а сейчас министром обороны ни хрена не делают. Могут только рассказывать сказки, что у нас где-то мы близко рядом с баллистикой. Баллистика не у нас должна быть, баллистика в Кремле наша должна быть. Уже там должна быть. Причем ночью после вот такого рода атаки. А мы только слышим это сопряжуйство зеленое. И дальше будем это слушать, потому что они же величайшие, их же сдвинуть невозможно, а сами уходить не хотят. Почему-то же, видите, какое было замещение исполнительной власти. Мы сколько говорили, несколько лет говорили, исполнительную власть надо заменить за 24 часа. Заменили, одних на других называется. То есть переместили этих внутри борделя девочек вместе с кроватями и все. И эти девочки сейчас дальше нас лечат, называется. Им в руки лопаты, я столько раз говорил, всей этой, всей этой зеленой мешкухи, этой крысятни барыжной из офиса, им надо в руки лопаты сунуть, и чтобы они конкретно каждую могилу сами выкопали. И вот когда у них руки по локоть сотрутся, тогда может они отползут от этой власти и дадут тем людям, которые разбираются, как надо воевать. И как надо принимать решение на уничтожение российских тылов, российской нефтянки, российской российских нефтеперерабатывающих заводов, российского Кремля, московского и московских военных объектов. И вот только после этого они отползут от власти, они вцепились в нее всеми когтями, какие только возможно. Пусть пусть пойдут сегодня на те места в Киеве, куда ракеты попали вот чтобы их морду лица, по крайней мере, люди по, по, посмотрели плюнули в нее, по крайней мере, Хотя бы плюнули, это, они там умоются этими, задохнутся и захлебнутся этими плевками после, после, после таких, таких дел. То есть зеркальный ответ. Других вариантов нет. От баллистики, от крылатых ракет, от большого количества дронов нужны только зеркальные действия. А их нет. Зеленая власть топли живет друг у друга по крайней мере. Ну, мы это видим прекрасно. Это уже, уже у людей накипело конкретно. Сейчас зеленым лучше вообще на улицу не выходить. Может, может плохо кончится. Им лучше отползти от власти самим. Собрали чемоданы, разрешили себе вторые паспорта израильские иметь. Петляйте в свой Израиль, чтобы вас не слышно, не видно А тогда, когда военные займутся этим вопросом, поверьте, в три секунды Москва будет гореть еще похлеще, чем Киев. И тогда перестанут бить по Киеву. Потому что это не последняя не последний удар, все прекрасно понимают. И заклеить рот тому же Трампу надо, который болтает туда-сюда. То у него три недели, то у него две недели, то у него 50 дней, то у него 10 дней. Заболтал так, что он Путина вырвало, называется. Вместе с, с Медведевым. Рвотный рефлекс уже у них у бедных. Что они изрыгнули из себя даже ракеты и беспилотники. Чтобы его только рот ему закрыть. Так и нам надо ему тоже рот закрыть. Или пусть делает что-то. Или не трендит уже, в конце концов. Ну, трендобол конкретный. Это эти американские понты уже тоже всех достали в Европе. Понторезы галимы. Не более того. То есть, хотите ввести санкции, введите и не трендить. Ну, это такое, это уже наболело и в одну, и в другую сторону. Ну, а реально россияне использовали сегодня звездочку, так называемую, то есть, если техническим языком. Звездочки – это заход на, в одну точку, выход на цель в заданное время с разных азий. Это накрывали, Киев накрывали беспилотниками, в основном с ДВСами, хотя, говорят, были уже реактивные заходили. Плюс 8 ракет из Кандерка, крылатые ракеты, которые зашли на предельно малой высоте и выполнили свою грязную работу, так называемую, чисто ведь геноцид. Вот, вот сегодня чистейшая геноцидная атака, направленная на давление на мирное население. Щодо із цих восьми крилатих ракет повітряні сили збили лише три. І кажуть, що проблема якраз в тому, що вони летять на цих малих висотах, і важко якби, їх і збити, так розумію, і ну, виявити. Я вірно Роман роль, в чому складність? Ну було б чим? Дело в тому, що не так сложно їх виявляти. Ракета мала скоро ну, вона дозвукова, звукова. Понятно, скорость не маленька 900 км в час, но одно це дозвукова тип. Единственное, почему сложно ее увидеть, увидеть только локаторами наземными. Но ее очень хорошо видно с воздуха. То есть любой самолет, у которого есть хороший локатор со сечением помех от земли, то есть на фоне земли, который видит, он видит эту ракету отлично на всю дальность действия локатора. 70-80 километров вообще не проблема. Грубо для F-16 или для того же «Миража» с этими локаторами, эта ракета хорошая цель в этом смысле. То есть нам надо изменять сейчас, ну мы это тоже миллиарды раз уже говорили, надо хорошую фронталку, хорошую фронтальную ПВО напичкать уже и в том числе ее не только дронами-перехватчиками, а уже и ракетами, зенитно-ракетными комплексами малой дальности. Кстати, вот ЗРК малой дальности перехватили бы эту ракету, если бы у нас была хорошая плотность фронтальная. То есть на предельно малой высоте, если даже не проходили фронт, их бы увидели ЗРК. Дальность 40 километров. Ну, берем любую ЗРК, ну, малой дальности 20 километров, средней дальности 40 километров. Аристе, допустим, Аристи, на Самстве, а сейчас нам Рейвены передали. Там больше 10 километров устойчивая дальность перехвата. То есть у нас уже другого варианта нет. Нам Сейчас надо против крылатых ракет идущих на предельно малых высотах, против достаточно большого количества беспилотников с ДВС и против уже беспилотников с реактивными двигателями. Но это что такое реактивный двигатель? Хороший тепловой след. Нам надо уже увеличивать количество зенитно-ракетных комплексов малой дальности и напичкать их фронтальную полу увеличивать плотность фронталки. Ну мы тоже миллиарды миллиард раз говорим. Только единственное, что кто это будет делать? Шмыгальня? Они не понимают вообще о чем я говорю. Ну, то есть не только я, естественно, люблю любой военный, у них нет базового образования. Они не то, что там не понимают, что им говоришь, а тем более они не понимают, как это спрогнозировать можно, получив аналитические справки, и спрогнозировать, куда надо перенаправить направить усилия и финансировать. То есть гнать их надо в три шеи и всю эту шнугаль, иначе у нас камня на, капне, на камне не останется от страны. У міністерстві внутрішніх справ заявили про те, що ймовірніше за все росіяни атакували Київ і реактивними безпілотниками. Вчора ми з вами проговорювали. Ти в принципі протягом року останнього говоримо про те, що про нові виклики, так для нас сьогодні спілкувалася із авіаційним експертом, вашим колегою Костянтином Криволабом, і він каже, що збивати буде набагато нам складніше, тому що є ризик сісфаєр, ну тобто для наших F 16 в та міражів чи це так. Ну, все, все, будет зависеть, где сбивать. Я же почему и говорю, нужна плотная фронтальная ПВО. Для чего нужна плотная фронтальная ПВО? Это для того, чтобы не было френдли fire. Чтобы сами по своим самолетам не били. То есть должно быть зонирование. Вот, допустим, зенитно-ракетные комплексы взяли на себя 50 километров до линии фронта, линии границы по глубине. Вот 50 на 2000, километров, 2000 километров фронта от Одессы до той же Беларуси и вдоль границы, вдоль фронта, вдоль того же Черноморского побережья. И вот глубину в 50 километров взяли на себя ЗРК, зенитно-ракетные комплексы. Они, они могут работать в радиусе от 10 до 40 километров, если это мало или средние дальности, друг друга перекрывать. Это, кстати, немного, немного там по пару сотен, не более того, нужно, допустим, чтобы перекрыть. Но там не летают самолеты. То есть самолеты начинают уже работать под тем, кто прорвался через фронтальную ПВО, работать уже глубже 50 километров и дальше до западной границы. И тогда не будет никакого френдли почему я постоянно говорю, уже вот и, и, мобильные группы надо убирать на, во фронталку, чтобы они не сбивались, сейчас становятся на крыло легкомоторные самолеты. Их надо убирать, потому что перекалашмать от наших летчиков на легкомоторках правильно говорит, то есть, ну, это, это нормально, имеется в виду, прогнозировать это. Этого нельзя допустить, ну, то есть, Friendly Fire. Почему? Потому что, ну, первые самолеты, первые пилоты, которые погибнут от Friendly Fire, ну, остальные просто летать не будут. Пока не уберем мобильные группы во фронталку. А это надо сделать, у нас несколько тысяч мобильных групп, их надо заводить в корпуса, уже тоже миллиарды раз об этом говорили, заводить в корпуса, им сейчас нечего делать, потому что начнут работать легкомоторка. вот как раз на этом переходе надо их туда и будет завести. И зенитно-ракетные комплексы. Они, не, они бы эти ракеты просто бы не пропустили. Через, они в фронталку не перешли. То есть ракеты российские, даже на предельно малых высотах, когда на взводе, она во фронте там всегда на взводе, 24 на 7. Вони фронталку просто не Роман Григорович, інцидент і загибель наших військових на навчальному полігоні на Чернігівщині. Головком Олександр Сильський після цього зробив заяву про те, що всі навчання необхідно опустити під землю. А також він говорить про те, що потрібно миттєво реагувати на розвіддроні. на и выживать ну, как соответствующие бы, від, безопасности. Скажите, пожалуйста, ну, это выход для нас? На ну, разве не реагировать, надо их надо сбивать. Нельзя допускать, чтобы разведчики заходили на нашу территорию, тем более там есть хорошие архив, типа форпоста израильского, который построил Израиль в России, и они до сих пор используют и израильский форпост, довольно-таки серьезная машина. То есть их нельзя допускать на нашу территорию, надо сбивать вопрос, чем механизмы и, и работа. То есть надо ставить задачи воздушному командованию сбивать в первую очередь именно дроны разведчики. Потому что после, того, после захода разведчика придет, естественно, Искандер или какое-то другое средство поражения. А по поводу подзем, подземлю отпускать, ну подземлю сильно всех не опустит. Дело в том, что некоторые учебные циклы, они однозначно наземные. Их надо выводить, то есть наш, нам полигоны, ну опять, мы сколько мы с вами об этом говорим, с прошлого года говорим, надо выводить за 500-километровый зону. выводить за, за дальность нанесения ударов, ракетами типа Искандерка и Н-23. Вариантов других нет. Что под землю. Под землей вы много чего не, не научите. В классах посидеть, там максимум что-то поразбирать. А реально выполнять боевые задачи и обучение, в том числе это наземные части. пункты постоянной дезлокации надо выносить за 500-километровую зону. Это тоже надо делать. То есть надо проводить, но это Сырский сам не проведет. Дело в том, что это Министерство обороны, а министром обороны у нас стал кто? Еще одно чудо, Шмыгаль. Получилось у нас в Міністерство оборони ще одна шмигація. Тому тут замкнутий круг получається. Тот, хто должен делать, не розуміє об этом нічого, дупля не відбиває. А тот, хто знає, як делать, у нього нет власних полномочий. Так ось це легкомоторна авіація, про яку ви говорили, якраз вони і можуть тут працювати по розвідронам. могут однозначно вопрос глубины. Ну, то есть легкомоторная авиация тоже в линии боевого соприкосновения близко не подойдет, потому что она попадет под удары российской ПВО, и наземной, и воздушной в том числе. Поэтому разведдроны, это опять же, где, на какой глубине этот разведдрон. Если он 50 в 50-километровой глубине фронта, это должны работать фронтальные ПВО. Если он дальше заходит, допустим, уже за 50 километров, переваливает, там могут и легкомоторки уже подключиться в зависимости от высоты, либо зенитно-ракетные комплексы, либо дроны перехватчики. Ну, то есть в зависимости от возможности. Оптимальный вариант по разведчикам работать дронами перехватчиками. Но есть разведчики высотные, а по ним, значит, только либо ЗРК, либо э, истребители, потому что даже легкомоторка до них не, не, Не достане тут уже офіцер бойового управління, який від цель, он повинен прийняти рішення как, каким средством пораження йозбіть, зависимості від скорості, висоти і дальності лінії зон поражень. Роман Григорович, ви на початку нашої розмови сказали про те, що Трампові треба мовчати, а більше діяти. От зокрема про і донька Кітакелога сказала, що ось ця атака по Києву це відповідь Путіна Трампові на його ультиматум. Ну, то есть, действительно, так это можно считать, и ответы, да, и как вы считаете, ну, то есть, какие-то ответы, какие они должны были быть с боку администрации? Ну, я ж так для, для этого и говорю, чтобы лучше ему рот закрыли, и поменьше бы он бы говорил, потому что Путин как может ответить? Только генотидным ударом. То есть, трендобольство Трампа приводит к нашим смертям. Лучше бы он его закрыл не открывал в нашу сторону. Сколько раз мы об этом говорили. Не надо нам никаких столов. Не надо нас там собирать и за нас какие-то вопросы решать. Мы сами все решим, дайте просто помогите и все, если хотите помочь. А если хотите, чтобы у нас люди гибли, трендобойте каждый день, и каждый день Путин с Медведевым будут принимать решения по отправке достаточного количества беспилотников, ракет именно по мирному населению, потому что это террористическая атака. Террористическая атака – ответ на трендобойство Трампа, так я же и говорю, и уже, и уже и Келлога дочь говорит, да это вся у Америка уже понимает, что ему надо рот закрыть просто-напросто. Если хочет что-то сделать, Пусть делает. И, и, и лучше молча. Ну, то есть сделал и да, дальше уже забыл, называется. Мы потом бы уже говорили, чтобы он сделал. А так получается, вроде бы как хочет, но не может. Ну, если хочет, но не может, это кто? Импотент. То есть импотент, так не надо тогда э, вообще делами амурными заниматься. Займаються пусть внуками, правнуками і так далі тому подобне. Так виходить, що і за його імпантінізму у нас люди погібні. Роман Григорович, керівництво нашої держави говорить про зміну режиму Російської Федерації. Як ви вважаєте, чи готова до цього Європа, чи готова в цілому до цього Захід і чи є для цього інструменти? Ще одні говорили, Что толку с того, что они говорят, что надо смена режима? Делать надо, они лучше бы не говорили. То есть у Трампа научились где-то протрендоболить э, и ничего не делать, называется. Э, вот для того, чтобы сменить режим в России, а лучше ее просто развалить. Смысла смены режима никакого нет абсолютно, потому что это парадигма любой империи расширения и захват чужих территорий. Что толку, что вы его смените? Но будет другой режим, другими методами делать то же самое, а то еще и хуже. Развалить Российскую империю надо. Развалить ее можно только ударами по нефтеперерабатывающим заводам, по российской нефтянке, уничтожением основного потока нефти-долларов. Треть триллиона долларов россияне от нефтянки получают. А те, которые болят на наше это канцелярское братья, этот офисный зеленый платон, они трендят только об этом. А в, и в это время запретили бить по российским НПЗ под, под, видом каких-то договоренностей запретили, то есть они, получается, с одной стороны трендят, что надо сменить режим, а с другой стороны ничего для этого не делают. А те, кто мог бы сделать санкции Малюка Буданова, им руки связали. Почему я говорю, бежать ему же надо. Это же все прекрасно видят. Украина все, здесь мир это видит, как они что не делают. То есть они работают конкретно на московский режим, который рассказывает, что им его надо сменить. На их что ли, они сами туда залезть хотят. Ну, вот это только вот единственный механизм какой. То есть это все наши зеленые братья на Москву, туда к Януковичу в Барвиху, или где он там сидит, под смену этого режима. Потому что ничего не делается, только трендится. Трендобойство идет по баллистике, трендобольство идет по ракетам, трендобольство по смене режима московского, а ничего никто для этого не делает. Это же самое трендобольство еще и у Трампа. Ну, в общем, получается, что выбрали клоунов, которые подтянули к себе ларючников, трендоболов, им несут всякую колесицу в эфир. Еще раз повторюсь, палец, палец не стуча для того, чтобы хотя бы что-то сделать. Вы говорите про необхідність ударів по НПЗ, але якщо аналізувати удари от останнім часом, які відбуваються по территории Российской Федерации, то саме якби как бы, погляд, скажем так, наших спецслужб целому цілому подпадают підпадають саме об'єкти, які там Ну, обороні мається на увазі пов'язані з виготовленням боєприпасів, безпілотників і тому подібне. Чи можна говорити про те, що ми тут також змінили, змінили якимось чином будь, стратегію, чи це про те, що це робити потрібно якби паралельно і питання тоді в кількості наших безпілотників і засобів? Ну, Унічтажати надо воєнного об'єкту однозначно, вопрос пріоритетності, от тут дуже важно. А дело в том, что часть военных объектов, которые россияне сейчас используют, особенно микроэлектроники, электроники, узлов агрегатов, они, если их уничтожить, они заменят просто китайские. Ну, то есть это не приведет к какому-то катастрофическому для россиян развитию событий. У них замены есть, они переключатся на китайские товары и все. То есть это будет чуть дороже, может быть, но смысл, смысл примерно тот же. А если уничтожать российскую углеводородку, Почему я постоянно говорю, что это такой для россиян это ахиллесово пита именно нефтянка российская. Тогда не за что будет у китайцев даже покупать узлы и агрегаты после того, как мы уже доберемся и до военных объектов. Не за что. Они же не будут за рубли что-то продавать, а те, те рубли, кому кроме россиян надо. То есть вот этот удар по нефтянке, он как, как в ахиллесово пяты в свое время может привести к смерти, как к смерти Ахиллеса привел, так и к смерти российской экономики может привести, причем все одномоментно, не только там военные, все, и к развалу Российской империи. Потому, если по приоритету смотреть, то первое, куда надо бить, это как раз по российской углеводородке. Тем более, можно, как можно остановить российское наступление. Уничтожьте топливо российское уничтожьте топливо, и нечем будет наступать. Но ну, не будут они тягать на ослах, на осликах танки за собой. Представьте э, вереницу ослов, который танк тянут, Т-90, потому что его заправить нечем. Э, ладно, еще это теоретически хотя бы возможно. Представьте то же самое э, самолет Ту-95, когда ослы будут или олени будут разгонять, чтобы он взлетел для запуска э, Х-101 ну, сожгите, сожгите топливо, и российская армия не сможет двигаться. А чтобы сжечь топливо, надо сжечь российскую углеводородку, все, она просится уже сгореть. Так вот это вот канцелярская братья, все это канцелярская шушваль, в основном, она как раз и не дает этого делать. То есть не дает остановить российское наступление практически, сдавая сейчас Донбасс, сдали уже Крым, сдали большую часть Донбасса, дальше сдают Донбасс и Запорожское направление. Вот именно своим бездействием, преступным бездействием. Роман Ігрович, але проблема з поливом у росіян вже спостерігається, зокрема на тимчасово окупованих територіях. Відомо, що вони заборонили експорт, так і про Крим повідомляється і, зокрема, про Донбас, про те, що люди під'їжджають. Написано, що бензин є, але насправді його бензину немає, бензина немає. Так це про що? Ну, це на, на накладка произошла. Ми как то помніть говорили, чому вторая волна літнього наступлення завжди йде просліуборочних. И вообще наступление как такое любой армии мощное уже само наступление идет после агроцикла так называемого, потому что трактора, комбайны сжирают бензина и дизеля больше, чем любая наступающая армия. Естественно, тут всегда выбирают либо наступать, либо убирать или сеять хлеб. Ну, то есть варианта другого нет. То есть большое количество за запаса и топлива ну негде даже складировать. Потому вторая волна летней военной кампании, мы говорили, что она будет в август-сентябрь, то есть после уборочной практически. Когда уже есть дополнительные ресурсы по топливу, его никто не выбирает. Трамп своим движением тудым-сюды 50, 60, 10, 15, то есть я уже запутался, 12 или сколько он там говорил, так вот, он просто сорвал начало летней военной кампании чуть раньше. Путин раньше ее начал на несколько недель, но она наложилась на уборочную на данный момент. И, естественно, не стало бензина, сейчас в ближайшее время не станет еще и дизеля в том числе. Единственное, что, конечно, трактора и комбайны на авиационном керосине не летают, потому авиация будет работать, как работала. А вот недостаток вот из-за этой накладки наступление российского с уборочной кампании привел к тому, что у россиян на данный момент, ну это прогнозируемо, а на данный момент нет бензина. Ну закончится какая-то уборочная закончится, бензин в принципе появится. А Чтобы он не появился вообще и в танках, и в машинах, в том числе дизель для танков, надо уничтожать нефтянку. И именно для этого надо было продолжать санкции Малюка буданова которые они в феврале, в марте начали не останавливать их вот какие-то плюшки, которые порасовали по карманам. То есть это вопрос к нашей власти, которая еще раз говорю, уже пересидела, тем более пересидела, не, понимая, не то, что не понимая. Они не могут вести боевые действия, они не понимают их, у них нет боевых качеств, у них нет профессионального образования. И это, эту власть, она, эта власть оптимальна, чтобы она сама ушла. Тем более в прошлом году у нее закончилась табель передайте в конце концов властные полномочия в Верховную Раду и без всяких перетурбаций вопрос решится. Перезагрузит Верховная Рада, перезагрузит кабинет министров на военных, которые точно знают, что делать в военной ситуации. Роман Григорович, ситуація на фронті. Часів яр ворог заявив про його захоплення у Хортиці. Спростували цю інформацію, сказали, що ситуація там не змінилась. Діпстей також підтверджує, що ворог не окупував часів яр, а лише провів чергову акцію флаговтику в тилу сил оборони. Повідомляється про те, що з'явилося відео, де ворог ставить прапори у мікрорайонах Шевченка та цех номер 2 але росіяни не мають контролю над містом та над тими місцями, де це робили. Це какая операцию информационная операция, то как воспринимает. вот ну то, что мы с вами ее проговариваем, это уже положительная динамика в проведении спецоперации российского ЦБ. Сама э, само прогов... то есть вы вынос в эфир, в информационный поток э, несоответствующей информации и ее опровержение, это и есть информационно-психологическая операция. Именно и этой цели достигают российская цеп центр информационно- операций. то есть вот то что мы с вами проговорили мы сейчас отработали на россию называется. и представьте сейчас все информационные агентства в украине эту российскую вброс этот начинают опровергать работая на российское и на российское ЦИПСО. вот и все то есть что здесь опровергать ну, мы удерживаем сколько лет уже часа в я и удерживать будем и Торецкий, Часовьяр, и Каменское, все, все там под контролем просунуться россияне на данный момент не могут. Почему? Потому что для нас очень важно удерживать Часовьярско-Торецкое направление, это удерживает Константиновку от продавливания, естественно это все уже держит как замковый камень оборону Славянско-Краматорской дружков. Потому, я думаю, это и псо российское, ну, нет смысла его проговаривать, и тем более его подсвечить. Реально у нас сейчас большая проблема в районе Покровска, Покровское направление, россияне давят довольно-таки серьезно. Основная, основная сила россиян, он, больше 100 тысяч развернутся в районе Покровска. У них одна из основных задач выдавить наши войска из Покровска, перерезать трассы на Покровск, выйти на Доброполе. Хотя вторая задача на данный момент у них появилась из-за того, что геноцид чистый, экоцид уже, водоцид, как угодно это можно назвать, на Донбассе нет воды. Москвичи да, да царювались так, что оставили не только Крым без воды, и Донбасс без воды остается. То есть там не то, что там помыться почесаться, уже воду пить нет, не, не откуда взять не говоря уже о других процедурах. То есть и россияне сейчас, естественно, будут большое, большое внимание уделять славянскому направлению. Взять под контроль водовод со Славянска на Донецк, Северский Донец, Донбасс. Славянск, он идет через Славянск, через Часовьяр, через Торецкий, через, ну, дальше заходит на Донецк, через Волос. То есть вот, вот туда они сейчас все побегут, потому и сейчас пытаются показать, в информационном потоке у себя, во-первых, на России и на Донбассе в том числе, что они что-то делают, что они пытаются этот поток освободить, по крайней мере, захватить с нашей стороны, рассказывая про Часовьяр, про Торецкий, сейчас в ближайшее время будут рассказывать послав.